«200 гривень я отримала аванс за листопад. Це було вже три тижні тому. 200 гривень можна прожити три тижні на 200 гривень. Люди настроєні дуже рішучі, бо дійсно нема за що жити. Ну нема за що жити. Ви розумієте? Без грошей в нас такі зараз ціни. У нас такі... і ви розумієте, колись були 90-ті роки. Люди не платили за квартири, і потім ці борги списали. Зараз такого не буде. Зараз прийде хмітови, по виключає нам все. Оця 1300-1500 зарплата, вона нам потрібна. Ми не можемо без неї жити. Багато з нас не по посісу, то ось сюди приходили. Для людям сутки? нема за що їздити на роботу. Що ще сказати? Кожної людини, кожне сілі, кожного традити є дуже багатьох. Люди є молодший персонал, що в нас знімають квартири. От людям нема за що жити. Даже йти на роботу, треба взяти щось з собою. А жити на сьогоднішній день тим більше впереді свята. Зарплата дуже маленька. На таку зарплату неможливо прожити просто. Тысячу триста, 1300 четыреста, не, не більше. Просто не більше. Такого еще не было. Мы разве не заслуживаем? Это копейки в наше время за квартиру. Кто субсидий не получает, а кредиты у всех, а дети пойдут голодные в школу. Если это будет покрываться, делаться ремонт в школах. Дети пойдут наши в школу и будут падать в обморок, потому что родители не смогли их накормить. То что ж важнее? Две недели назад. Когда у меня были профсоюзы ваши, так в кабинете мы с ними общались в субботу. Я просил вас точно так же организоваться, поехать в Киев. Никто нас не... Это, смотрите, послушайте, я говорю то, что это. Я могу с вашими профсоюзами поговорить и, и это подтвер... они это подтвердят. Вы знаете, что заработная плата, содержание это, это делегированные полномочия государства. Знаете или нет? Послушайте. У нас по медицине и по образованию 52 миллиона они нам должны. 52 миллиона. При условии, что 18 миллионов на питание детей мы еще закрыли из своего бюджета городского. 52 миллиона они нам должны. Всю прошлую неделю я провел в Киеве, в Кабмине, в министерствах и так далее, по выбиванию этих денег. У вас, у вас. У... Первое. У нас задолженность по медицине э, к обмена бюджета перед нами 32 миллиона гривен. И они сейчас нам предлагают снять с наших программ городских и закрыть это за счет города. Вы за, да? Да. Потом в следующем году вы не приходите ко мне по поводу ремонта крыш, ремонта Ой, дорог, освещения. А все. Послушайте, по сейчас, я сейчас. попросил 5 минут. Теперь смотрите, на прошлой неделе я три раза был в Киеве в разных министерствах. И по учителям, и по медицине, и в Кабмине, в Министерстве финансов был. Вчера на кабинет министров по вот этим моим поездкам была вынесена сумма, правда обещали дать 13,9 миллионов на медицину, но вчера на Кабмине еще сняли 3 миллиона. Дали 9 миллионов 960 тысяч. У меня есть подтверждающие документы. На завтра на завтра у нас на 9 утра моим распоряжением вчера назначена внеочередная сессия, на которой мы вам э, будем ну, будет приниматься решение изменения в бюджет по выплате заработной платы вам. За ноябрь зарплата будет завтра выплачена в а полном ребят. объеме. А вы на зарплату прокурорам и всем да, а все время ребят, Вместе с вами я готов ехать под Кабмин и задавать этот вопрос. Две недели назад я говорил, давайте соберем людей, 300 человек и поедем под Кабмин. А, а это, а это вы задайте вопрос своим профспилкам. Смотрите, у меня... У меня... Это, это, это задайте вопросы вашим профспилкам. Если вы хотите общаться, общайтесь просто с людьми. Профспилок у нас нет у медиков. Сделайте неофициальную профспилку, я буду с ними общаться. Но две недели послу... Я прошу извинения за эту задержку заработной платы, но вы поймите меня тоже. Я, я понимаю, что не, для вас, для вас вопрос зарплаты это пере... первоочередной зар... вопрос, и для меня это тоже. Но я, я это все понимаю. Но вы поймите меня, что если бы, что есть. Если... Вы поймите меня, что если бы мы неделю назад выплатили вам заработную плату из городского бюджета, да, сняли бы с других программ, со школ, еще откуда сняли, то сегодня не было бы этих 10 миллионов, которые сегодня Кабмин дал. Вы поймите это. Теперь послушайте это. На следующий год мы закладываем в бюджет деньги на больницы для того, чтобы отменить добровильные внески, которые вы тоже заставляют вас собирать. Правильно? Правильно или нет? Вы, вы за то, чтобы отменить эти добровильные внески? Вот, правильно, Союз. правильно. Союз. Так вот мне Союз. надо. Союз. Вы... Союз. Так вот Союз. пойми. Союз. Так вот вот поэтому мне надо деньги в бюджете, чтобы заложить эти там 5-6 миллионов для того, чтобы вы не собирали эти добровильные внески, а бабушки не не платили по 20-30 гривен. Но эти деньги надо где-то взять. Поэтому мне задача выбить по максимуму с кабмина и с этого... З міністерства фінансів день кошти не даді ж вони ці кошти у них нам не дали райони Києва, тому що в лікарів є операції, багато хворих людей їм же ж треба приділити увагу. А багато хто вважає, що лікаря лікарі можуть прожити взагалі без оплати, Ну як це так можуть? А які взятки про що ви говорите?